Дорогие друзья, дорогие подписчики, я вам хочу показать одну очень интересную историю, так, и сподвигло меня вот именно рассказать о ней. Ситуация, с которой я столкнулся недавно, и которая отзывается эхом туда, вот в 90-й год, 1990 год, когда у меня украли Орлана. Вы его знаете, это сын Эрлена, родоначальника линии, так, и он фактически и является, так сказать, вот одним из основных кабелей, который формировал линию Эрлена. То есть он сын Эрлена, Доголок, дочь Эрлена, в инбридинге были получены Акела III, Аклы III. Так вот, этого кабеля у меня украли в конце 1989 года. В это время я находился в Тбилиси, и я участвовал на скачках, и мои лошади там скакали. Мегет выиграл приз имени Калинина, я его покупал в Луговском конном заводе. Алада, вот этот вот жеребец, он выиграл малое дерби, так, стал чемпионом породы. В общем, очень удачно проскакали. Гран выиграл приз СССР. Удачные были скачки, и вдруг я получаю телеграмму, которую прислал мне, значит, прислали из дома и сообщили. Орлана украли, вот, об этом сообщил Леня Маневич. Ну, я, конечно, опешил и стал думать, как решить вопрос. Я уже закончил скачки в Тбилиси, мы поехали на Сабантуй, тогда были Сабантуи, так, в Пятигорске. Все ахалтекинские конные заводы собирались, мы туда поехали скакать, и вот тогда я уже подумал, как же я теперь буду решать вопрос. Я приехал в Ашхабад, и я стал ждать информации. Я поговорил с Колей, с Николаем Демидовым, я поговорил с Леней Маневичем, они сказали, ты приезжай тогда, когда мы выясним, где его прячут. Мой отец, он тоже ведь сын Чабана, он тоже немножко безопасен. Почему ты, говорит, такого кобеля ты, говорит, оставляешь? Почему ты, значит, не этот? Ну, я не мог, во-первых, мне было непонятно. Я примерно понимал, как это могло произойти, потому что Орлан находился у меня на базе Ахал, так, в подсобном хозяйстве. Очень многие видели ролик, вот, значит, Игоря Бахарева, там, где и Орлан, и СССР, все видели. Вот оттуда его украли мои же работники. Вот сейчас у меня будет документальный видеоролик, и вы увидите человека, который украл. Ну кто тебе заплатил? Зачем это мне надо? Ну это моя собака, у меня претензии к тебе. Ты на себя берешь это? Нет, зачем? Ну кто тебе заплатил тогда? Кто тебя попросил? Кто тебя попросил привезти эту собаку? Он молодой человек сидит. Кто? Ты, блядь, мой, я тебе сейчас, блядь, лысину вырвал, ебаная. Но мне ребята сообщили в Ленинграде, я туда приехал, я нашел, значит, этого, мы встретили в аэропорту этого человека, который украл Орлана. Я Львов Евгений, проживаю в Ленинграде. Заявляю, что кобеля по кличке Орлан украли из Ахала. 29-го мы прилетели в Ленинград, 30-го Орлана выставили на племсмотре, он получил племенную оценку большое золото и первое место. И он был повязан 2 раза. Потому что сам по себе факт вот этой кражи, это имиджевая такая кража. Потому что кобель действительно сын чемпиона, внук чемпиона, и он один из лучших по типу, по экстерьеру, так? И это все равно есть прямая экспансия на имя, на авторитет, на репутацию человека. То есть говорят, вот он ходит, он лох, его можно кидать. Это очень такое обременительное состояние, когда ты должен решить вопрос, ты не можешь ставить под сомнение свою репутацию. Поэтому, когда я выяснил, мы встретили этого человека в аэропорту, потом я с ним разобрался, я ему объяснил, как и что,
Так, и я поставил его в такие условия, вежливо поставил его в такие условия, когда он должен будет оплатить мою командировку вынужденную в Ленинград и обратно, то есть мне он должен был оплатить билет. Мало того, он должен будет оплатить, значит, Лене Маневичу, значит, командировку в Ашхабад, когда он должен будет отвезти Орлана и сам вернуться. То есть вы сами понимаете, я по приезду сразу нашел Орлана, мы сразу его забрали, он был у Лени Маневича. И потом, вот вы теперь послушайте, как все это происходило. Вы тоже, наверное, многие сталкивались с такой ситуацией, и, к сожалению, кинология, она пестрит такими случаями, так? Когда ты строишь отношения с людьми доверительные. Естественно, что в Туркменистане те люди, которые во дворах, в селах, там никто на себя не записывается, мы никаких документов на себя не оформляли. Естественно, и Орлан только знали, что он, это, так сказать, разведение Гильдыкиаризова, и он принадлежит. И поэтому в кинологии вот такие вот проблемы возникают периодически. И они чаще там, где-то в новых регионах развития. Потому что у нас на это, у нас считается очень большим позором красть, например, собаку. Например, если кого-то хотят оскорбить сильно, говорят, и то урсы, ты воруешь даже собак. То есть собака — это символ преданности, и человек, который на это идет, он сам не стоит этой собаки. Поэтому это очень оскорбительное. Так вот, я сейчас хочу как раз рассказать о том, как мы сразу этот вопрос решили. И здесь еще же ведь есть такое, что вот ты начинаешь с кем-то сотрудничать, так, ты работаешь, берешь на работу людей, но они не готовы к равноправному сотрудничеству. Они обычно мягко селят, а потом начинаются ультимативные заявления. К сожалению, вот эти проблемы наглости и подлости, они везде присутствуют, там, где есть кинология, практически во всех регионах, так, во всех государствах. Вот. Ну, вот как понимать подлость? Подлость — это это темные мысли, посыпанные белой завистью. По существу подлость — это извлечение выгод из собственного ничтожества. Как поступать человеку, с которым поступили подло, нагло? То есть фактически, ну, мягко говоря, объегорили, а фактически взяли и обокрали. Вот. Это в любом случае это экспансия на ваше имя, и прощенная подлость потом начинает мстить за великодушие. Поэтому этого нельзя прощать. С этим нужно разбираться, причем разбираться серьезно. Вот здесь вот вы увидите, как люди, которые работали у меня, они зарабатывали. И я очень старался помочь им. Но именно эти люди украли Орлана и отдали его значит, в аренду за 6 тысяч рублей в то время. Но 6 тысяч рублей это немалые деньги тогда. Если зарплата была 120 рублей, ну 300-500 рублей, что за 6 тысяч рублей его отдали, это где-то в октябре 1989 года, а уже в 1990 году я приехал и выяснил этот вопрос. Не, ну ты согласен, что ты с Ахала привез кобеля по кличке Орлан. Ты его знал в лицо. Ты приезжал коллегу к нам в хозяйство, правильно? Твой вагончик у нас стоял? Твой? Ну ты убери руку, куда конкретно разговаривать, что ты закрыл рот, мычишь. Ты привозил вагончик в Ахал? Привозил. Привозил. Мы тебе заплатили за него? Заплатил. Ты видел там собаку по кличке Орлан? Видел. Ты знаешь, кому она принадлежит? Нет. Она стояла просто в хозяйстве. Для тебя это собака из хозяйства. Так? Да. Тебя попросили ее привезти? Да. Кто попросил?
Какая разница, люди платят и важно. Ну кто тебе заплатил? Зачем это мне надо? Ну это моя собака, у меня претензии к тебе. Ты на себя берешь это? Нет, зачем? Ну кто тебе заплатил тогда? Кто тебя попросил? Кто тебя попросил привезти эту собаку? Он молодой человек сидит, наверное. Кто? Ты, блядь, чему я тебе сейчас, блядь, лысину вырвал, сука, ебаная? Пидорюга хуй, блядь. Я тебя просил из Орлана. Не рожь, дурак, я на себя все говоришь. Ублюдок ебаный, а? Сам ты ублюдок. Я тебе, сука, сейчас ебало вырвал, блядь. Не смотри, что я молодой, блядь, и кашляю нахуй. Пидорас. Хорош, это меня Ладно, хорошо. Кто тебя просил привезти эту собаку? Сука, блядь. Кто тебя просил привезти эту собаку? Вот, ну кто сейчас выступал, больше? Так, хорошо, мне не нужны эти побоища все здесь. Так, хорошо. Значит, ты отказываешься, что ты привез эту собаку? Что это? Ты. Ты мне задал такой вопрос? Ты привез эту собаку? Ты привез эту Я собаку? говорю, люди платят, я везу. Мне ты заплатишь, я тебе привезу. Что ты привез? Хорошо, и тебя Что заплатили. хочешь, привезу. Собаку по кличке Орлан ты привез? Я привез. Что хочешь, привезу. Откуда привез? Сахара. А потом в аэропорт кто возил? Ты возил? Я возил. Все, больше ничего не надо. Кто назначал сумму? Значит, Лиманский назначал сумму. Он спрашивает, сколько ты можешь за него дать? Ну, я так приблизительно прикинул, что, ну, сколько? Сразу так вот нормально, я там 3-4 тысячи мог бы дать спокойно. Вот. Потом он так подумал, посидел туда-сюда. Говорит, нет, эти деньги мало. Говорит, давай, говорит, больше. Короче, ну я там сопротивлялся, короче, он меня ломал на 6 тысяч. Только он один торговался или еще кто? Да, только он тогда был. А Рамиса не было? Рамиса не было. Потом он позвал Рамиса и говорит, вот, значит, этот человек, вот, он, значит, его забирает, вот, и он за него, значит, обязуется, это самое, отдать 6 тысяч. Кому? Ну, передать им, Рамису там или кому там, Лиманскому, ну им, короче, отдать эти деньги и вернуть обратно Орлан. Вот этот вот парень, он созванивался, оказывается, с этими ребятами, и один из них, бывший сидевший, они вышли на такого парня, был у нас в Либабе такой Коля Дикий. Значит, я уже, значит, забрал Орлана с места кражи, он находится у Маневича, так, его должны привезти, а этот человек, который украл, он обязан ко мне приехать и дать показания на человека, потому что мне не важно было, кто это увез его из Ашхабада. Мне было важен был тот человек, который показал на меня и сказал, вот его можно кидать. Вот это самое важное вот в этих отношениях. Так вот, он когда приехал сюда, он созванивался с этим бывшим сидельцем, который был другом моего работника, Олега, так? Вот. Он, значит, они созвонились, видимо, и у этого Коли Дикого есть, видимо, брат. Он сперва приехал туда, в Либаб, и, видимо, оттуда звонит. Я сижу у себя во дворе с братьями, и тот телефонный звонок, тогда не было сотовых телефонов, звонит вот этот черный телефон такой вот обычный, так, межгородской там и так далее. И мне говорят, Гильды, тебя к телефону. Я подошел, я говорю, алло, да? Он, Гильды, салам. Я говорю, салам, ты что наделал? Я говорю, что такое? Этот парень, я говорю, подожди, говорю, ты кто такой? Я Коли Дикого брат. Я говорю, ты для меня голос в трубке телефона. Приезжай домой, давай разберемся. Через некоторое время этот парень пришел вместе с этим человеком, который увез Орлана. Он сам будет признаваться. Он пришел, и я с ним поговорил, так, и дома оказались еще два брата, которых приходилось, так сказать, успокаивать. Ну, он понял, с кем он имеет дело. Так, и вместе они ушли, и потом после этого этот парень вернулся. Он вернулся, пришел ко мне домой и написал заявление на того человека, как украли Орлана. Он оплатил все. Вот я вам это рассказываю для того, чтобы вы просто знали,
что прощать такие вещи ни в коем случае нельзя. Безнаказанность порождает отчаянную наглость. Причем надо осознавать, что не ищите подлецов. Подлость совершают хорошие, якобы хорошие люди. Они интеллигентно разговаривают, у них может быть образование, они 2 образования, они такие уважительные. Да, что вы, да, конечно, разговора быть не может, Гильды Курбанович и прочее. Поэтому вот нужно понимать, что такое подлость. Вот, и надо уметь бороться с ней, нужно уметь отстаивать свои права и не позволять этим людям, значит, безнаказанно разрушать репутацию людей и пользоваться теми благами, которые были созданы этим человеком. Они к Орлану никто не имел никакого отношения, но они просто украли. Ну вот посмотрите этот ролик, и я думаю, что вы поймете. Вот я не смог его поместить, этот сериал, в книгу о том, как украли Орлана, так, потому что, как рассказывал Тимур, там почти 600 страниц. И вот, чтобы сэкономить, вот как раз эту главу я туда не поместил. Теперь я очень сожалею. Как бы я ни занимался политикой, и как бы это ни было важно, это все равно это символы. Символы государственности, символы нашего народа. Я не могу от этого уйти. И я, конечно, держу руку на пульсе, и, собственно говоря, поэтому и был создан этот международный экспертный центр. Так что вот слушайте, и, так сказать, кроме прочих сведений о том, у кого какие щенки, какие они хорошие, как дерутся, вот давайте эту сторону тоже расскажем. Вот, и вы узнаете, то есть фактически это еще одна глава из книги. Может быть, за ней будет еще одна глава. Посмотрим. Всем здоровья и благополучия.